Компания АДИРОН приветствует вас. Хочу показать Решето Мейсон Фергюсон. Вот это нижняя часть, как оно выглядит. Вот это у нас получается. Там, где регулируется, видите, стабилизирующая проволочка, которая не дает обычно в ростельмасовских там ставят резиночку, чтобы оно держалось. Но если у вас будет долго стоять, она резиночка так высыпается. А это вот стабилизирующая проволока. Нормально будет работать, никаких проблем с ней не будет. Все работает, регулируется. До этого забрали лексион. Человек, как увидел, рады. Сами первый раз работает. Улыбался долго, а часто. Поэтому регулируется, говорит, четко, как я на своих убитых работал, это вообще. Ну, делаем все четенько насчет этого. Люди уже и сезон работали, никаких проблем.